башке. Я не смог. Да, это тяжело. Давай, Леша, нормально, пацан. Слушай, на ручку тебя посажу. Не, нихуя не дотягивает. Да, блядь, на ручку тебя. А вот если с другой стороны? Да, блядь. Вот, все, понял. Давай, Если с другой стороны. да. Никак, оно вообще не дотягивается. А, нет, стой, я тут с этой стороны. Попридумаю. Вот. Давай. А какую-нибудь, вот, об эту хуйню. Не так. Да, вот это. Да. Блять, меня тут с другой стороны хуйня. Я весь насквозь просто. Так я тоже насквозь промок. Бля. Давайте я что-то тут. Врубайте музон. Была хуёвая идея. О, Стоп, просто прижмитесь к дереву и все норм. Учителя думали, был Оно не протекает, блядь? Подождите, стой. Стоять. Не шевелитесь. Здесь щель просекает, блядь. Да. Где ты думаешь? Сядем, чтобы тут меньше. Серый будет стоять. Надо слить воду. Пацаны, надо воду слить немножко. Ай. Нет, это хуйня, не место. Да нормально. Вот типа так, все, не держи, будь Можно пускать. найти какую-нибудь палку кого-то отпорать, чтобы подцепить. Вот. Да, какую-нибудь палку типа подцепить. Блядь, долбоёб. Весь мокрый из тебя. Какую охуенную ты палку взял просто. Пиздал просто. Из-за деревьев. Да, хотя бы так, да. Нас там... блядь. Да, сделай упор. Об землю, не знаю, Слушай, куда-нибудь. я высуну это. Давай же, что? Мы же заболеем, блядь, спидом. На экзамен не пойдем, блядь. Об дерево. Чтобы... Белка подержит. Трешак полы. Я тебе сказал. Блядь, тебе надо засунуть что-то вот сюда, вот Да, сюда. сюда надо. Так может высунуть? А, ну да. Блядь, нахуя ты мне плакать, что не долбоёб-то? Этот вот. Куртки который. Забыл, как друга зовут. Серафим, блядь. Долбоёб в куртке который. Давай, бля. Ну, хули вы заболели, блядь, пидорасы. Опусти ее, не опусти палку. Я- Вот так, да. Блядь, Я 25 августа. О, оба нихуя. Опа. Охуенно. Вот такое охуёвое. Садимся, блядь. Костер, разводим костер. У тебя есть зажигалка. С тобой? Блядь, в него я кто-то. Блядь.